Ходим з Денчиком між домами, бо Денчик днем не покакав. І от це показу емоції в мене розкажу. Поїхали ми ввечері в центр. Ну як в центр? Ну от там, де вся тусня, куди вся Америка приїжджає, де всі казино, это вся движуха. Поїхали. Поїхали, бо мала попросила якоби поздравительний праздничний ужин в зв'язку з тим, що вона поступила в хороший вуз. і Ну, она скоро будет ехать учиться. Ну, вот, она вот истинная американка. И она вот любит вот эту чисто американскую еду. Вот эту тяжелую, вот эту жареную. Вот этот гамбургер. Я люблю гамбургер. Ну, когда он домашний хороший, один здесь ничего. Но когда вот это вот, вот эти курицы. Ну, короче... Ну, и она нас потащила, короче, ну, в это заведение. Одинчик, Сейчас. І коротше ми їли найше і найбільше, що можна їсти в Америці. От це это... KFC у нас всі люблять. Да? Я, я, кстати, не їла KFC в Україні. Може, воно у нас вкусніше. Тут даже ми не питалися туди ходити стів, ну одну ну, названня KFC, він ну, прямо його перекручує. А це вот ті паки, KFC, эти вот КФС, оті жарені э, э, куриця в такому. хрустком. Да я не хотела снимать. В хрустком таком кляре. Зажаренном, жирном. Вот это вот. И, и чтобы вы понимали, это считается, у там где были, это считается хорошим, завед... ну, хорошим фастфудом, потому что там еще очередь была. Мы стояли в очереди. Чтобы взять вот эту жареную курку, с, это, картошка фри, и вот это мы, короче, ели, им нравится, они так, ну, они редко такие, вот именно вот эту курку они редко едят, ну, иногда, вот, это, когда они себе балуют, может, раз в три месяца. Ну, они понимают, что оно вредное. Ну, оно, короче, им очень нравится. Что нельзя сказать по мне? Я вот тут кляр выколупала, вот эту хрусткую курку, -хрустку, и внутри съела только вот эту саму, ну, саму грудку. Короче, самое хуже, что можно есть в Америке, это вот эти вот жареные, вот эти я не знаю, как их наги, ну, это не это да? Короче, скажите, как оно называется. Я не знаю даже, как оно называется. Ну, многие поймут. Филешка, пожаренная в таком хрустком, вроде бы, по идее вкусном кляре, но на самом деле жирнючий ужасный. Денчик, ты опять не покакал в Вот. И что еще? А потом захотелось ну, сладкое. Ой. Какие печенья у тебя американские. Ой, блин. А, я там сняла. А воно таке стоит задрученное, замученное. Я думала, это какой-то муляж. Они на витрину выставили муляж. Нет, то не муляж. То они вот это вот... Ну, они это продают. Ой, Можно такое гимно продавать, и его будут куплять. не пойму, это муляж? Или оно действительно такое будет подаваться? Это, это работает, Вот. Короче, вот хотела сказать, что самое хуже, что можно есть в Америке, вот эту курку жареную, вот этом ужасном кляре, и их десерты. Вот, смотрите, Красный вельвет, ну не такие красный вельвет торт, как мы готовим вкуснющие, а, у... а воно тут сладкое... Я отколупала кусочек. О, собачка-то ушла. Денчик, ты будешь какать очини, маленький, а? Посри уже. Такая бескультурная. Разве можно говорить посри? Конечно можно. Мені все можна. Все, пошли. Не хочешь страти, не мучай жопу.